Мир входит в период снова неоимперской политики. И uh -huh. это говорит и позиция Трампа, uh -huh. и то, что делает Путин, и то, что делает Сирия. В Китае. Это все неоимперская политика. Она другая. Она не та, которая была во времена СССР и Третьего Рейха, ну и тому подобное. Тем более она не такая, как империи, которые были до того. Но она неоимперская. Что это выльется, будем посмотреть. Один из элементов новой Украины, как вы говорите, это новый общественный дом, новая конституция. Скажу так. Новая конституция, новый, то есть, общественный договор. Расследование. Без этого нельзя того, что происходило. Но э, в соответствии с КПК год на следствие, либо оправдан, либо в суд. Mm -hmm. Год на трибунал. Либо оправдан, либо осужден. Потому что вот эти все игры сейчас, продажи дел, гарпатюками мы видели, да, Василий, с тобой наблюдали. Хрен собачий. Есть криминально-процессуальный кодекс, есть сроки. Вот по этим срокам пум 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 без расследования это невозможно пройти. Мы должны выяснить причины э, начала большой войны. Мы должны выяснить начало самой войны. Мы должны выяснить множество вопросов. Тем более, я вам скажу еще одно, дорогие зрители. Между военным и политическим руководством страны заключен негласный договор, который политическое руководство арестовав генералов нарушило. Не, не поднимать вопросов и не расследовать до окончания войны. Ну, вот где-то вот, я вижу на этом фундамент строительства новой страны. А если говорить, прежде всего, это соглашение. 25 лет мораторий на вопросы, которые разъединяют страну. И это протекционизм экономический. В экономике мы тоже с Василием подымали даже по тем же природным ресурсам этот вопрос. Василий. И попытки изнасиловать Конституцию. От кого бы они ни исходили, были злом которые привели к 2022 году прямому вторжению, после которого вообще в турборежиме ее в хлам ну порвали и повесили на гвоздик в квазете в офисе президента. Любые, неважно, любые, если вы говорите о новой конституции, ее надо принимать так, чтобы в ней не было дуализма разных ветвей власти, Потому что именно на нем и сыграли вот, вот эти все вещи. Это раз. Поэтому я предлагаю на референдум вынести вопрос. Мы президентская страна? Или парламентская? Либо или парламентская, либо парламентская. Да. да. И вот это постоянное желание переписать, внести изменения, потом в турборежиме внести, потом порвать Конституционный суд, чтобы не было ну, баланса, ну ее аж порвали, ее нет. Сейчас в стране нету Конституционного суда, вернее, да Юра он есть, а де-факто ее нету. Там даже нету количества судей, необходимого для принятия решений. Вот, в результате этих всех действий ее порвали, разорвали, переписали, знаете, как в сельскому квазете, на кусочки и на гвоздик. Тут надо э, писать за и для этого стороны запобежник побежнек такие: конституционный суд и в зависимость ставить его от политиков, от политической ситуации в стране нельзя, нельзя. Конституционный суд должен э, действовать исключительно в рамках прописанного конституцией, и, соответственно. Э, есть вещи, которые суд принимать не имеет права. И вещи, которые он должен рассматривать. Мы до сих пор ждем решения Конституционного суда по земле. Еще по ряду серьезнейших вопросов. Ее порвали, заблокировали, голову суда под срачниками в Вену выгнали. Шабунин, которого мы вспоминали, помнишь? Веселицу возил через Васильков домой к Тупицкому. Да как угодно относитесь к Тупицкому, но это же прямое давление на Конституционный суд. Прямое. Угу. С Веселицей домой. Ну, угу. понимаете? А платил, за, платил за это кто? ЮАЗ Нет, так и Никаких шуток. USAD. Смотрите, у демократов не было задачи изолировать Россию. И если вы думаете, что Россия находилась э, в изоляции при демократах, и они с ней не общались, вы ошибаетесь. Очень даже общалась администрация Байдена с администрацией Путина. Красные линии войны. Э, они же это все признают. Они это все признают. И Кремль, и команда Байдена. Более того, я уверен, ну, я говорил, Василия, на 99,9% я уверен, что Байден в Женеве, встречаясь с Путиным, моргнул, пукнул, присел, упал, отжался, не знаю, что он... Он своим действием показал, дал отмашку на полномасштабное вторжение. И палец о палец не ударили, чтобы его предотвратить палец, а палец не ударили. Им нужна была эта война, они на ней зарабатывали, они на ней делали ГШФ, они на ней делали свою политику. И красные линии, которые обсуждались между Кремлем и Белым домом. Вот и все.